Вітаю всіх глядачів телеканалу Чернівецький промінь. Мене звати Наталя Гатеш. В ефірі щотижнева програма Діалоги. Щоправда, сьогодні в нас вона проходить в столиці України, саме на Хрещатику, і гість нашої програми. Відомий український політик, блогер, а також підприємець Геннадій Балашов. Вітаю вас, раді вас бачити. Отже, я вас трошки вкрату ми пройдемося, тому що тут no. багато людей хочеться власне поспілкуватися. У нас війна. І Триває вона вже досить довгий період. Скажіть, будь ласка, як зупинити кровопролиття на сході? Чи можливо це зробити? Треба об'являти окуповану територію, окупованою, відводити війська по мірам і не воювати. А... Тобто Сказати, що у нас окупірована територія. У нас армия слабая, но не воевать ни в коем случае. И сидеть в больших городах, не пускать туда путинские войска. Кто на разе воюет? Говорят, багато, что это громадянская война, говорят, что это сепаратисты, а також люди, которые приехали из России. На самом деле, кто-то Со всех сторон допущено огромное количество ошибок. Донецк, Луганск, так как он долго был под этими службами, он полностью промыл мозги населения. И на сегодняшний день население абсолютно ждет Путина и не хотят возвращаться в Украину. Это вот на то, что надо признать. И назвать это гражданской войной мы не можем, то есть нет никаких симптомов. То, что это оккупация, подлая оккупация, зомбирование населения Путиным, вот это надо признать. Но на сегодняшний день Порошенко почему-то не признает это оккупацией. В результате у нас даже международный имидж страдает, и мы не, не получаем того, что мы должны получить. Ну, так как мы не признаем, что у нас война. Звучай. Хотя все говорят, что у нас война. У нас боевые идеи, одним да. словом. В Украине мают відбутися уже другие экстремальные выборы. Что правда, первые были Президентські, наразі парламентські на Донбасі трошки складна картина, оскільки депутати, які б хотіли балотуватися, вони десь відмовляються, кажуть, що частина населення вона за референдум проголосувала і тим самим зробила свій висновок. Скажіть, будь ласка, оці ці події, які наразі відбуваються на сході, відбувся майдан, відбулася анексія Криму. Власне наразі наразі війна. Чи змінюється свідомість людей? политиком, который пришел сейчас к власти, он является как бы наследник от старых политиков. То есть по своей сути они ничем новым не отличаются от Януковича и предыдущих. А в результате они коллаборационируют постоянно. Порошенко вместо того, чтобы вести за собой и менять законодательно, он допустил эти выборы. И сейчас мы уже боремся с последствиями. Нужно было все-таки ему брать бразды правления в руки, заставлять депутатов голосовать в президентский проект, но он его даже не внес на рассмотрение. И не допускать мажоритарных выборов. Тогда бы у нас немного политика изменилась. А так мы сейчас увидим старые лица в новом парламенте. То есть обновление власти не будет? Практически нет. Я думаю, что обновление процентов на 30, это очень мало. Хто люди, хто ці люди, які знову хочуть рватися до влади, ті, хто себе заплямував, чи ті, хто були в попередніх роках? Тобто не будемо казати про попередників, так будемо говорити про тих депутатів, які були ще, до прикладу, на початку незалежності України. Я вам скажу так, ментально взагалі нічого не виміняється. Тому що в парламенті зараз ідуть люди контролювати, контролювати і розподіляти. Оце та і і й головне. ще вони йдуть брати в долг. Сегодня все равно в парламент не попадут предприниматели. Вот то сословие, которое сегодня делает весь бизнес в Украине, создают вот эти вот услуги все, 60% услуг делается денег в Украине. Но они совершенно не представлены в парламенте и не будут представлены. Поэтому туда идут перераспределять старый пирог и останавливать экономику. Доброе, очень много билбордов говорили про то, что не будет политической рекламы, что эти кошты будут спрямованы на поддержку военнослужащих, власне, поранених, которые были а, в АТО, так? люди людям які які потребують реабілітації які потребують допомоги фахівців до прикладу в, в Європі за кордоном. Ну, мы видим очень много рекламы. Скажи, пожалуйста, правильно это, на вашу думку? Ну, реклама для политиков правильно, если у них есть деньги. Другое дело, откуда у политиков, которые заполняют нулевые декларации, потом появляются деньги. Но дело не в рекламе. А дело в том, что чем сейчас занимается правительство и Порошенко, и все эти люди, которые пришли вместо Януковича. Тем, чем занимался Янукович. Один в один. То есть больше ничего инновационного, ничего обществу не предложено. Они собирают, я ну конечно не делал реформы, Кучма делал реформы, эти делают реформы, но они не говорят вот эта цель не, не поставлена цель, а что вы вообще делаете? То есть куда мы идем? І громадяни України зараз вони розсіянися, те ж саме люди. Навіть не знають, як в принципі розуміти мінські домовленості. Там оголошено перемир'я. В принципі, вже чергове перемир'я. На жаль, Україна лише його дотримується, тому що вона змушена відповідати на дії сепаратистів. Как вы надеете Украина в таких умовах? Нам нужен психологический отец. У нас сейчас его нет. Поэтому возникло очень много бандочек. А Порошенко не выполняет роль психологического отца для нации. То есть он не ведет за собой, а он приспосабливается к процессу. Вот Порошенко взял такую манеру, всем нравится. И в принципе он всем нравится. Он договорился с олигархами, договорился с Путиным, договорился с внутренними представлениями, договорился с политиками. А результат этого всей договоренности мы остаемся на том же самом месте. То есть старый политикум устраивает нынешний Порошенко. Он не ведет за собой. А нам сейчас нужен вождь, который будет тащить за собой страну. Который, вот буквально он должен сказать, я умнее вас, я знаю, куда идти. А он говорит, мы сделаем так, как скажет народ. А нельзя этого делать. Сегодня надо менять страну, а если вы хотите выводить, то надо предлагать конкретные решения по выходу из кризиса. Вы и что... ты далее. будь ласка, новая влада уже пройдет почти 70 месяцев, правда? Что было сделано за этот период? Чего было, что сделано? Наверное, так прозвучит запитание. Ну, правительство Камикадзе взяло в долг еще, они опустили гривну. Вообще наделали они очень много. Вот вы правильно сказали, что ничего не сделано, а наделано много, потому что сейчас пойдите купите доллар. У них тем, что война на сходе. А да. Ну а при чем здесь война? Это, знаете, как лежит больной, да, доктор, что у меня болит? У вас гангрена правой ноги? Он говорит, а зачем вы мне руку отрезали? Вот то же самое происходит. У нас там война, поэтому мы вам ухудшим экономическое положение. Добавим налогов, запретим хождение валюты. То есть сделаем так, чтобы вам стало хуже работать. То есть вот тут что то, что занимается правительство. Почему? У нас же АТО. Ну, а как вы оцениваете вообще, проведение АТО? Никак. Это самое бездарное то, которое можно было делать. И я всегда говорил, что нету главнокомандующего. Вот сегодня нет. Правильно говорят, что нужна ставка главнокомандующего. Мы должны видеть, кто нас ведет то отвечает не только за войну надо отвечать, а за тыл тоже надо отвечать. И вот Порошенко самоустранился. У него есть ГЛТ, но завтра он его снимет ничего. То есть получается Порошенко, вот как он, как представитель золотых помидоров, он родился в богатой семье чиновников. И он несет в себе вот эту вот соглашательскую позицию. То есть, как дети высокопоставленных родителей всегда себя вели, они покупали себе дружбу. То есть то игрушкой, то мороженым, у них были деньги. И вот это же самое делает сейчас Порошенко. Он покупает дружбу со всеми, а в результате никуда не ведет. Есть же политики разного типа, да, есть политики, которые там на стратегию смотрят, там, ну вот как Ганди там или э, Кинг, они меняют историю. А есть политиканы, которые приспосабливаются к той ситуации, которая есть. И они используют эту ситуацию. У нас сейчас вот общественные деятели, которые говорят о том, что будет через 10 лет, их нету. У нас есть общественные деятели, которые говорят, у нас все плохо, надо взять в долг. А что делать, чтобы мы начали зарабатывать? Ну, что делать? надо взять в долг. И, в общем-то, ничего не говорят. А что будет через 10 лет? Ну, я думаю, что будет без безналоговая Украина. Если мы хотим здесь жить и зарабатывать, то должна быть без Украина. Как это Украине? можно сделать при нынешних условиях? Собрать миллион людей, скинуться по 100 долларов, иметь 100 миллионов и свернуть шею всем олигархам. Я так понимаю, это экономическая свобода? Свой, своередная экономичная свобода. Ну, это если человек выбирает свою собственную личную свободу. Вот я ее давно выбрал. Я сказал, для меня этого государства не существует. Я живу сам по себе, сам заботиться о своей семье. И это же хочу, чтобы впитали мои последователи. Я говорю, не думайте выбросить это государство. Оно о вас не заботится. Нам людям вдолбили в голову, что они берут в долг. А они к этому никакого отношения не имеют. Это государство берет в долг. Это государство разоряется, это государство попадает в дефолт. А граждане Украины, думающие о себе, они никуда не попадают. Потому что даже дефолт, который к нам придет, допустим, оно всего лишь сметет верхнюю политическую верхушку. А остальные граждане просто смогут при помощи дефолта освободиться. Поэтому я и призываю, обменяться частными услугами, помогайте друг другу, пользуйтесь социальными сетями и живите вне зависимости параллельно государству. Коли ми обираємо а, кандидата, або є у нас народний депутат, або що президент, це є власне той менеджер, який представляє інтереси громади саме в Києві, інтереси громади, яка його обрала. Скажіть, будь ласка, от чина поклонення Вот было про Радянскому Союзе на Надали снова. А люди кого выбирают? Тот, кто лампочки до да, подъезды подремонтировал. А кто это имеет возможность? Или раздать деньги, гречку? Это имеют возможность те, которые застройщики, например. То есть они вкидывают компанию для того, чтобы сесть потом в Киев Совете и распределять землю. То есть, ведь и у Киева нет стратегии такой. какой Киев будет через 10 лет? Чем он вообще? На какой путь этого города? Я знаю, города разные, да, там, Гонконг как это там финансовый центр. А вот Киев что это? Столица Украины. И это все. в первую очередь. И все. И все. А вот для мира что? Ну, у нас есть много известных людей, которые... Вот Нью-Йорк, деловая столица мира, понятно. А в Києві я не вижу пока ничего. Ну, насправді, у нас останнім часом стало дуже важко жити в Україні, оскільки ціни поповзли вверх. У нас долар постійно скаче. ж в причину. Так, Звичайно. Скажіть, будь ласка, наскільки тепер підтримується малий та середній бізнес? Чи він взагалі не підтримується, чи він взагалі на межі виживання? А он... Николай Люди еле-еле зарабатывают. Я же сам в бизнесе. Я знаю, что мы сейчас очень мало зарабатываем. И сейчас арендные площади освобождаются. Сейчас предприятия останавливаются. А причина одна. Нет денег. На территории самой нет денег. Вот если не решить вопрос, чтобы деньги поехали на территорию Украины, ничего не решается. Ни судебная реформа не будет работать, ни образовательная, там, ни здравоохранение. Ничего не будет работать, пока сюда не поедут деньги. Причем массово. Вот э, Украину можно превратить в такие клондайк куда там с выпущенными глазами со всего мира едут зарабатывать деньги. Как только мы превратим ее в такой клондайк, все, тогда сидите, собирайте деньги. До 80% чиновников идут просто на улицу. Почти все министерства закрываются за ненадобностью. Становится то есть вы можете на территории Украины заниматься всем, чем хотите, зарабатывая денег, не нарушая там закон. Нельзя наркотиками, там проституция, некоторые вещи запрещены. А все остальное можно, пожалуйста, зарабатывайте. Нет пошли на границе, значит нет коррупции с таможни. Нет НДС, а нет коррупции с НДСом. У нас же сегодня что делают? Они хотят менять Чиновників з места на місце. Ну, вони все завтра привращаються в таких же кознокрадах. Ви розпочали говорити про корупцію, але, напевно, продовжимо цю тему. Кожен депутат, кожен президент каже, що в Україні та, є корупція, її потрібно викорінити. Это як, можливо, як можливо це это зробити. Це Кучма завіл, що це був його коньок. Він боровся з корупцією всі 10 лет. В час корупція розцвітала. Кожен виходив на трибуну і говорив, що у нас корупція. Янукович боролся с коррупцией, вы себе не представляете. Я встречался с депутатами, они сидят, коррупции много говорят. Надо бороться с коррупцией. Сейчас все борются с коррупцией. Искоренять надо причины. как с комарами на болоте. То есть вы можете с ними бороться, а они будут. Вы сушите болото, все, комары исчезнут сами. Антикоррупционное бюро, да вы можете мне Это 700 или 800 человек, коррупционеров над коррупционерами. Просто ставки внизу возрастут. Потому что надо будет делиться с антикоррупционным бюро. Антикоррупционное бюро, в принципе, должно идти и закрывать налог на добавленную стоимость. Потому что в нем порядок навести нельзя. Вот э, бывали такие случаи, когда консервы насыпали туда землю и вывозили за рубеж. Как, как будто бы выпустили консервы. А там их выбрасывали на славу. Для того, чтобы получить возврат НДС. Там яким, яким чином Україна може розвиватися і стати конкурентноспроможною в Європі взагалі? в світі? Про світ ми зараз не кажемо, бодай трохи конкурентності за кордоном. Так? В мірі створюють комфортні комфортне для грошей. и тогда становится конкурентной территорией. Вот территорию надо сделать комфортную для денег, чтобы двигались товары услуги, и люди не терлись от а, а, чиновников. И сразу здесь будут деньги. Потому что сейчас идет борьба за то, чтобы создать на любой территории комфортные условия. Вот на Западе, там в Европе, мэры городов этим занимаются. Они там стеклят себе, в общем, затягивают туристов, бизнес к себе, делают им преференции, то есть все, чтобы туда только поехали деньги. Америка на это работает, там эти Голливуды их, там эти Силиконовые долины, все туда едут. Почему? Потому что комфортно жить, океан рядом, хорошая погода, огромное количество денег и возможностей. Вот как только Украина отменит у себя налоги, вот увидите, что сюда поедут деньги. Гроші також, вони вкрай необхідні зараз про нинішню деньги? Звичайно, звичайно питання стосовно люстрації. Да? Перед тим як викорінити корупцію, да? кажуть, що два кроки основних необхідно зробити. Це провести люстраційний процес і викорінити власне корупцію. От зараз представте собі от, от, от закрутіла глаза, Всіх і залишилися нічим. Нічого не міняється. Дело не в иллюстрации, а дело в том, что чиновник делает. Какие перед ним ставятся задачи. А так как вместо этого чиновника просто придет другой на те же задачи, то будет у вас новый коррупционер. А скажи, пожалуйста, в таком выпадке, как знаете, альтернативу? Выход из нищеты один, единственный, и других просто не существует. Вот их в мире не существует. Как только находится территория, вот Гонконг, это была болотистая территория, там ничего не было, деревушки, там какие китайцы жили. Огородили, сделали безналоговую территорию Весь бизнес поехал туда Жить и работать. Сейчас там не Москва. Сингапур, тот же путь Грузия, почти тот же путь Не до конца дошли Какие еще там? Дубай Да, звучит. Это единственный эмират, в котором меньше всего нефти Так они взяли, у себя налоги отменяли Теперь 57 градусов жара, весь бизнес туда едет Чего Делать деньги Потому что других заманух для денег не существует Кроме как втягивать их выгодой Вот за выгодой едут все а скажи, пожалуйста, тогда, как у вас появилась эта идея створить самый вот такой проект? В 1988 году я открыл кооператив. Мы тогда ничего не знали об этом. Нам разрешили открыть, и был трехпроцентный налог. Вот один был налог, 3%, мы его все платили. И я помню, что мы за это время и подвалы выкопали, и швейные цеха пона открывали, что 3% на налог мы искали, где что работать, потому что совершенно свободно было. Но через два года это все начали закрывать сумасшедшими налогами обратным числом. Сегодня у вас был выступ перед громадой. Чем люди цікавляться? Что они, властно питают? Какие основные вопросы? Чтобы Основное, им надо осознать, что это возможно. Потому что красиво рассказывать, что вот это вот, вот так надо делать, они говорят, да это нам никто не даст. Да это невозможно. Вот это самая главная сейчас тема, потому что люди должны поверить, что это возможно. Как только они поверят, что это возможно, они начнут скапливаться в большие массы и требовать этого осуществления. На самом деле, как только вы поверили в то, что вот что-то возможно, с вами начинают необратимые процессы происходить в мозгах. То есть вы начинаете формировать эту картинку, то есть и способ. Вы известный блогер да, в Украине, вы много пишете, mm -hmm. много интересных вещей. У вас есть много радиопрограмм, вы выступаете на телебачении, даже написали книжку. Да, две. Первая «Я авантюрист». То скажи, пожалуйста, вот все-таки Я знаю, что вы предприниматель достаточно вдалый. Как створить бизнес? От... Ну, кризис был, нечего же делать Конечно. было. Мы все сидели. Я думал, чем-то заняться. Я решил стать писателем. Вот тоже вот от того же. Я решил стать писателем. Потом начал думать, о чем книжку писать, о том, что ты знаешь. И потом сразу книгу придумал название, а потом начал подставлять главы. Вот и все. То есть секрет очень простой. Пишите каждый день по главе, и у вас получится книга через 50 дней. Ми йдемо далі. Досить багато людей дивляться, власне, дивляться, як, як відбувається інтерв'ю. Стосовно звернення до людей. Як можна їх десь розбудити, десь підштовхнути до якихось дій? Даже взять Чингисхана, взяти вот що він говорив, давайте там завойовувати древнюю, Київ захватів. Кто ко мне, ско со мной присоединяется. Вот все, он зажег верой. Моисей евреев зажег верой. А другого способа поднимать движение не существует. Ну, в принципе, украинцы у нас достаточно свідомі люди, оскільки відбувся один Майдан, та, уже политики, відбувся второй Майдан. А, политики говорят... Як... украинцев проблема, у них нет стратегии. Вот. У них все время им подсовывают тактику. Вот давайте эту проблему решим, давайте иллюстрируем этого чиновника. Иллюстрировали он, ну и что, и ничего. Не полегчало. А давайте накажем этого, не полезно. Давайте мусорные ящики. Как вы видно самотие иллюстрации, смятевые? Когда это для предателей, там, ну, пяток, а когда это уже начинает преследование всех чиновников, это превращается в не очень красивое мероприятие. Потому что начинают сводить счеты, особенно на выборы, начинают заказывать других, и это уже превращается в грязь. Поэтому с этим надо осторожнее, когда эта вспышка гнева проходит там пару-тройку раз, то это красиво. Нет. И вначале мне даже понравилось, а потом я смотрю, во что начало это превращаться. Как запонятый масса в таком в такому випадку? Должен появиться э, один психологический отец. То, что сейчас. Почему украинцы бегают и, и, образуются в маленькие банды и не знают, что делать? Потому что нету стратегического психологического отца вот котором мы поверили, вот этот нас ведет правильно. Порошенко особо не верит, Яценюку тоже. Вот эти все партейки, кто верит там Лешкон, их мало. То есть получается, что стратегически нет психологического состава. Он появится. Это после каждой революции обычно какое-то время вот такое разброд и шатание, еще Фрейд об этом писал, а потом все-таки появляется кто-то, который начинает не просто наводить, он не может навести порядок. Вот представьте себе, вы зашли в комнату, где бесятся дети. То есть вы не можете навести порядок, единственное, что вы можете, это зажечь их чем-то. То есть привлечь, во-первых, к себе внимание, а потом сказать, дети, давайте играть там, пойдем играть там в большие компьютеры или там большая комната с игрушками. И тут они все успокаиваются и начинают двигаться туда. Вот такой нужен психологический отец. Потому что то, что сейчас происходит, они потакают этим детям, которые бесятся. Этого подкупил, этого подкупил. Вот, цей пример можно где-то использовать и до политики Путина, да? Оскільки саме він обрав тепер Україну, російська імперія вона завжди воює. Раз в 7 років, раз в 10 років, тобто вона постійно воює. І вона... Була Грузія та, була, було чимало, стра... чимало країн. Як переключити Росію від України? Путін має не Это, Як тільки у них перестануть поступати нефть і долари, вони успокоюються. дурным людям большие деньги достались. А когда такое происходит, человек, у него вылазят самые плохие качества. Вот деньги выпячивают на самом деле самые отвратительные качества или самые хорошие. И человек очень сильно раскрывается. У Путина оказалось в руках огромное количество власти, огромное количество ресурсов, и он ими обходится, вот как будто бы он в 18 или 19 веке. И этим он, конечно, опасен для всего мира. Сегодня здесь граждане России прокидываются, там да? они где собираются на митинги, они Американцы намагаются, просыпаются. Намагаются. На самом деле американцы просыпаются. Я сегодня разговаривал с американским представителем, он говорит, очень медленно Америка просыпается. Вот как с Японией было. И сейчас эта громадина поднимется и вместо нас наведет порядок с Путиным. Почему это именно теперь она прокидается? Если бы был Конгресс, и наш президент представлял Украину, но оружие не надали и не получили особой поддержки. Это страна с 17-триллионным ВВП. То есть пока она проснется, они представьте, они сытые, довольны. У них сейчас главная проблема, как он сказал, это вот это исламское государство. И причина, кстати, здесь то, что они отрезали голову председателю гольф-клуба Обамы. И он злой, как не знаешь, что разозлили реально президента Обаму. Поэтому он немного переключился сейчас на вот это исламское государство. Там они сейчас все отутюжат за этого с отрезанной головой, а потом уже... Потому что цель Америки стоит в том, чтобы разорить Россию. И они это успешно делают. И сейчас Россия стоит против коалиции в 34 триллиона долларов. Это совместно... Еще плюс сюда Японию добавьте, еще Китай так косвенно. Фактически Россия осталась одна, один на один против всего этой коалиции. Такого в мире еще не было. И причем они финансово начинают их задавливать буквально. Чему зло вы тратите Вряд ли. Нет, но разорение России, распространение распад России, это да, где-то 17-19 год. То есть да. вы даже это прогнозуете? Да, а сейчас же всех диктаторов убирают. Вот Ким Чен Ира уже убрали практически все под арестом. Это же давно было, это корейское событие. А думаю, что его уберут. А Украина просто надо выбирать свой путь. Украина должна стать авантюристской и быть эгоисткой в мире, пожить для себя. Вот это вот сейчас для нее самая главная задача. И людей сейчас становится все больше и больше. Развивать начинают. Самое за дикой идеям? А, Тому, что это сейчас же появились средства достижения, то есть тот же самый YouTube, Facebook, ты можешь большой массе людей разъяснить. Он у меня передачу тысячу человек одновременно слушает там, по радио. Это только через YouTube. А потом еще просматривают тысяч десять. И получается, что ты имеешь доступ к огромному количеству людей, чтобы разъяснить. А потом эти люди разъясняют другим людям. И оно так распространяется, вот это движение. Я так понимаю, вы говорите правду, вы говорите конкретные вещи, то, что здесь наше телебачение домовчивое и не может сказать. А они не хотят. Там проблема в том, что они могут говорить, пожалуйста, но они уже не могут даже думать в эту сторону. Почему? Потому что они кому-то належат? Они верят в олигарха. Вот э, Шустер, этот, э, они верят в том, что вот эти большие дяди всегда будут у власти. Раз у них миллиарды, значит они всегда все купят, как их, и всегда будут у власти, потому что они будут это все финансировать. Это вот у них святая вера. Поэтому вот то, что считают олигархи, потом транслируют через свои средства массовой информации, и потом получают люди. Кому-то барберут, я скину ее Фейсбуку, да. Но социальная сеть поднимает новых лидеров. Ну на самом деле треба самому розбиратися, тобто смотреть, що в мірі пройшли. Поясніть, будь ласка, глядачам, як обирати правдиву інформацію, де шукати на офіційних сайтах, як знаходити, тому що є е, е, дуже багато. Люди будуть йти за лічності. Хто заслужить довір'ю? Тут треба заслужити доверие. Это Це доволі длительный процес. Нельзя там прийти что-то рассказать, и вам люди так вот просто не поверят. Надо ежедневно, там, мы там выпускаем 2-3 видео каждый день, обязательно статья какая-то ежедневно. И этим путем потом участвуем во всех событиях. Люди видят это постоянство, постоянное давление на власть, постоянное давление, доступ к народу через споры, через чужого. Но самое главное, постоянно и долго. Как тогда люди будут выбирать депутата? Как они выбирают? Они упираются на его какие-то досвечи, на особенности? Сейчас кого по телевизору видят, того вы и выбирают. Другого нет. Это... От э, вчора зобрав шустру сборную солянку, вот їх будуть вибирати. Они вже всі цілуються друг другу. Они вже всі дружать. У нас вже незабаром відбудуться вибори, ще є певний час. Що за цей час відбудеться? Нічого. Уже ну, скучно, практично нічого екстраординарного не произойдет. Единственное, Интерес будет сейчас много грязи еще выльют на политиков, то есть десакрализация власти происходит на наших глазах, и ну, люди будут просто разочарованы. Особенно в первые там две недели работы парламента ну, будут большие разочарования, то есть они увидят, что они ничего не сделали. Ну люди что власти втратили доверу до влады до чиновники и цей парламент не сможет. Они да они потеряли веру, но не нашли, не обрели. У мира Они не, не, не обрели вот какую-то веру. А без веры они никуда не пойдут. Если вы не верите, что вы заработаете в другом городе, вы туда не поедете. А как только вы поверите, что вы там будете лучше жить 10 раз, вы найдете средства, чтобы туда уехать. Ваше ставление до децентрализации влады, Ну, необходимо? Багато кто про это говорит, и это вопрос до Они говорят, части. но ну, опять, смотрите в деньги. Я всегда говорю, смотрите в деньги. Вот проведем мы децентрализацию власти, а денег-то нет. Какая разница? денег нет. Как будто с теми коштами, которые люди собирали на поддержку армии? Они где-то исчезли. Где шукать, где шукать? Я не картинок? знаю, где их искать. Как они прячут деньги? Там есть казначейство, бездомная бочка, закрома Родины. Я не знаю, как они будут отчитываться. Да, я не знаю, чем они занимаются. Я не знаю, чем занимается Яценюк. ценю. Вот. я знаю, что он ездит, договаривается взять в долг. Это я понимаю. Он говорит, что возьмем в долг, поживем 2-3 месяца, потом еще будем просить в долг. Ну так мы так живем уже 10 лет. Ну я думаю, будь-які изменения, они всегда на краще. Не с этими людьми. Мы сейчас доживаем 28-летний цикл, когда последние пришли. Вот это уже дети золотой номенклатуры коммунистической. И Порошенко, и Яценюк, они все и Тимошенко, они все дети той номенклатуры. Они сейчас захватили окончательно власть, но они уже это последние. Я вам хорошо благодарю за разговор. Час да. нашей программы вычерпана. Я нагадаю всем телеглядачам, что с нами сегодня был известный политик, украинский политик, також блогер громадянський діяч Геннадій Волошов. Дякую за те, що були з нами. До нових зустрічей на телеканалі Чернивецкий провід.